самого рождения Аврору отличала уникальная способность свободно перемещаться между материальным миром и царством духов. Желая больше узнать о его обитателях, она покинула родной дом в поисках знаний и повстречала заблудшего полубога, чье имя давно стерлось из истории. Аврора не могла оставить потерянного духа в беде и отправилась в путешествие по всему Фрильорду, чтобы помочь своему одичавшему другу вновь обрести себя. Аврора из племени Бенини родилась в уединенной деревне Ааму. В детстве она играла со зверьками, которых больше никто не видел, и исследовала мир, скрытый от остальных. Аврора была счастлива, но чувствовала себя чужой в родной деревне. Даже родители не понимали дочь, считая ее друзей воображаемыми. Приветствую всех. Сидел я, скучал, и в голову пришла идея обзоры персонажей. Но обзоры непростые. Прошу всех, кто будет меня сейчас смотреть, выскажите свое мнение по поводу подачи материала. В каком порядке удобнее смотреть? Лор, геймплей? Или стоит это все поменять? Аврора обладает самыми выдающимися навыками. Начнем с первого навыка, он же пассивный, изгнание духа. Автоатаки и умения Авроры, наносящие урон, накладывают на противника заряды изгнания духа на 4 секунды. Эффект суммируется до 3 раз. При наложении третьего все заряды на цели поглощаются, нанося 2,5% от максимального запаса здоровья цели в виде магического урона. Второй навык. Двойное проклятие. Аврора выпускает сгусток энергии, который наносит магический урон всем противникам на пути и накладывает проклятие. Повторное применение этого навыка Аврора снимает проклятие со всех задетых целей. Противники, сквозь которых пролетает второй заряд, дополнительно получают стак пассивного умения и урон. Сколько? А чё так дофига? Еще и урон увеличивается недостающего здоровья. Это же полный пи... 200 лет геймдизайна, как говорится, да-да. Третий навык. За завесой. Аврора прыгает в сторону курсора и становится невидимой на 1,5 секунды и входит в форму духа на 4 секунды. А если еще и добить противника, можно уходить в невидимость и еще раз. Мне кажется, это так и до бесконечности можно сделать. Но, увы, противников всего 5. Чудотворство. Четвертый навык Авроры. Аврора выпускает заряд духовной энергии в выбранном направлении и отпрыгивает назад, нанося еще больше урона. Это вообще легально? А, еще и замедляет. Понял, принял. Пятый навык. Он же ультимейт, Междумирье. Аврора прыгает в выбранном направлении и выпускает ударную волну, которая замедляет противников и наносит урон. Затем открывается область, которая запирает врагов внутри. Касаясь стенок, Аврора перемещается на противоположную сторону. Аврора позиционируется как мидер-маг моментального разрывного урона. Она слаба против Талона, Акшана, Велкоза, Катарины, Векс и Аурелиал Соло. Сильна против Смолдера. В смысле Смолдера? Мы что, в 2020 год вернулись? Какие нафиг АДК? Азира, Райза, Лиссандры, Йона и Зикса? Мое мнение об игровом процессе Авроры чисто пофаниться для любителей агрессивного стиля. Ее комбо позволяет ваншотить тонкие цели, а W и ульта дают выживаемости в тимфайт. Но требует точного позиционирования. Один промах, и ты промахнулся. В лейте она скейлится на бурст урон. В ее сборку входят предметы с кучей магического урона и пробития. Как говорится, есть пробитие. Не перечисляя названия, чтобы видео не устарело. Патчи меняют все, от цифр в навыках до новых айтемов. Билды, и руны, и предметы. Дело личное. Если хотите холивары, по сборкам прошу в комментарии. Лично я буду играть с этим. А чё вы на меня так смотрите? Не осуждайте меня. Сейчас записываю уже после того, что я смонтировал и отыграл. Я понимаю, что все гайды это фигня. Я решил попробовать сделать по гайдам, но думаю, если меня поддержат, то я уже буду отыгрывать, как сейчас, отыграл заранее. Потом монтировать и уже высказывать по своему мнению, кроме соответственно скиллов. Тоже еще сказать. Ну, я считаю, что Аврора
очень мобильный персонаж, и ей не хватает немножечко перезарядок. Поэтому самым лучшим вариантом, если вы сначала соберете хоть немного перезарядки, чтобы у вас не было такой ситуации, как у меня, что у меня я отдал скилл, чтобы сформить волну большую, и он у меня в перезарядке, а меня пытались накрыть с двух сторон. Увы, мне не хватило перезарядки, поэтому умер я один раз. Всем всего, всем хорошего и пока. Большинству смертных невдомек, что материальный мир составляет лишь одну половину целого. Параллельно с ним существует царство духов, незримое, но прекрасное измерение, в котором точно так же кипит жизнь. Однако на просторах морозной тундры Фрильорда живет одна Вастаи, которая видит оба эти мира одновременно. Аврора из племени Брини родилась в уединенной деревне Аму. В детстве она играла со зверьками, которых больше никто не видел, и исследовала мир, скрытый от остальных. Аврора была счастлива, но чувствовала себя чужой в родной деревне. Даже родители не понимали дочь, считая ее Дузей воображаемыми. Из всех Брини Аврору поддерживала лишь тетушка Хави, которая всегда внимательно слушала ее рассказы, одобряла увлечение и принимала девочку такой, какая она есть. Благодаря тете Аврора научилась быть собой и прекрасно чувствовала себя наедине со своими мыслями. Повзрослев, Аврора поняла, что невидимые друзья на самом деле были духами, а не плодом ее воображения. Этот прекрасный, яркий мир принадлежал ей одной, ибо только она могла смотреть сквозь завесу, отделяющую материальный план от царства духов. Аврора начала вести подробные записи об этом скрытом мире и изучать населяющих Аму духов в надежде, что это поможет окружающим понять то, чего они не видят. Со временем в деревне стало появляться все больше духов, и Аврора заметила, что некоторые из них отличались от остальных. Потерянные и одичавшие, они сбились с пути, когда баланс между мирами нарушился из-за вмешательства смертных. После долгих исследований Аврора обнаружила, что этим духам можно помочь вернуться домой, если найти причину страданий. Это был тяжелый труд, но для Авроры он стал смыслом жизни. Юная Вастаи понимала, что если она хочет продолжать свои исследования, рано или поздно ей придется отправиться во внешний мир, за пределы Аму. Хотя Аврора боялась перемен, ее тяга к знаниям была слишком велика. И в конце концов она покинула родной дом. Во время странствий Аврора повстречала заблудшего духа в облике чудовищного оленя с окровавленными рогами. Охваченный ужасом, он в выступлении бросался на всех, кто попадался ему на глаза. К счастью, Аврора смогла его успокоить, а со временем даже заслужить его доверие. Но этот дух не был похож на других. Как Вастаи не старалась, у нее не получалось его исцелить. Несмотря на это, она убедила загадочного оленя составить ей компанию в путешествии. Благодаря магии Авроры он мог прятаться в царстве духов, пока она пыталась раскрыть его тайну. С первого взгляда Удир понял, что спутник Авроры был невероятно могущественным созданием, но разум его угас настолько, что даже сильнейший странник духов не мог до него достучаться. Оставалось только просить помощи у полубогов. Сперва Аврора решила отыскать Орна, великого Овна. Чтобы узнать, где ему поклонялись последователи из племени огненной крови, она тщательно изучила созданные им изделия и инструменты. Преодолев метели и бураны, Аврора наконец нашла сердце горы, где когда-то жил этот народ, но обнаружила, что от великого поселения остались лишь развалины. Однако Аврора чувствовала, что эти руины не совсем мертвы. При помощи своей магии она открыла дверь между мирами и проникла внутрь, в великую кузницу Орна, где до сих пор полыхал огонь жизни.
Поначалу Орн не жаловал незваную гостью, но со временем понял, что она точно так же, как и он сам, ценила тишину и покой. Проникшись доверием к Авроре, Орн наконец поведал ей, что ее спутника зовут Эйстрир, и что он когда-то был одним из его братьев. Раньше мир знал его под именем Хестелк, но теперь во Фриньорде не осталось никого, кто бы ему поклонялся. И из могучего полубога он превратился в искаженное подобие самого себя. Благодаря Орну Аврора стала лучше понимать, как помочь другу исцелиться, но путь к этой цели предстоял долгий. Орн рассказал Авроре про Криофеникса Исьяр, полубогиню, которая защищает эти земли, символизируя бесконечный цикл жизни, смерти и перерождения. С болью в голосе поведал он и про своего брата Вальхира, который наступает на Фрильорд неутихающей бурей, чтобы обогреть Ворьюр кровью и вернуть дикие времена. Веря, что эти полубоги помогут ей исцелить Хестрелка, Аврора покинула сердце горы. Теперь она путешествует по землям родного заснеженного Фрильорда, исследуя оба мира в поисках ответов.